Посольство Благословенного Царства Божьего для всех народов. Посольство Благословенного Царства Божьего для всех народов – это одна из самых больших полноевангельских христианских церквей не только в Украине, но и в Европе. За 8 лет существования церкви более 800 тысяч человек приняли Иисуса Христа своим Господом и Спасителем. Около 20 тысяч человек являются прихожанами церкви. Социальная работа Посольства Божьего не остается незамеченной представителями власти. Молиться і будуть всі єдино, як Ти, Отче, в мені і я в Тобі. В нашей церкви вы можете ближе познакомиться и научиться общаться с Господом, который прощает грехи, освобождает от зависимости, исцеляет болезни, дарит гармонию в семье и процветание в бизнесе. Только Бог может решить все проблемы и ответить на все ваши вопросы. Служение Посольства Божьего проходит по адресу: город Киев, проспект Тычины, 18, легкоатлетический манеж, четверг 18:30, воскресенье 10:00 и 14:00. Ответы на волнующие вас вопросы вы можете получить, позвонив на круглосуточную телефонную линию доверия 254 22 46 и 254 20 29. Консультации бесплатны. Мы рады принять вас в семью Посольства Божьего. Бог любит вас. Пойте ему это все. Скажи Богу об этом. Господь. Если у вас проблема с печенью сейчас, в этом зале Господь исцеляет, прикасается к вашей печени, положите руку и попросите Господа, чтобы Он исцелил вас. Мы запрещаем эту проблему с печенью. Именем Иисуса Христа. Проблема в колено, положите руку, Господь исцеляет вас. Проблема в скальпе, голове, можно положить руку на себя, Господь исцеляет вас. Кожаные болезни, Господь исцеляет вас. Суставы болеют, Господь прикасается. Только Тебя, Иисус, я хочу познать Тебя больше. В тайном месте, где царит покой, Ты там тишине, Ты там тишине, Господь. В месте, в молитве я буду ждать только Тебя, Иисус, я хочу познать Тебя больше. В тайном месте.
Если вас бронхит беспокоит, положите руку на себя и примите ваше исцеление, друзья. Тебя больше, о мой Господь, хочу познать Если у вас проблема с спиной, Господь прикасается к вам. голос Петру, Господь исцеляет вас, друзья. Тебя больше, только тебя, мой Бог, тебя коснуться и узреть твое лицо. Еще раз, человек, у кого проблема в груди, Господь исцеляет вас. Хочу познать тебя, о мой Господь, и слышать голос твой. Я хочу познать тебя, мой Бог, тебя коснуться. Я хочу, Иисус, я хочу познать тебя больше и больше, Иисус. Хочу познать тебя и слышать голос твой. Проблема в носу, Господь исцеляет ваш нос. Положите руку на себя и примите ваше исцеление. Ногти, ноги, Господь исцеляет ногти, ноги. Проблемы с зубами, Господь исцеляет зубы. Господь открывает ваше ухо. Если у вас проблема с ухом, Господь прикасается к вам. Голос твой, хочу познать тебя больше, больше, больше. Тебя коснуться, прикоснуться к тебе, твое лицо. Хочу познать тебя больше, хочу познать тебя больше. Хочу познать тебя и слышать голос твой. Хочу познать тебя больше, больше, тебя коснуться и узреть твое лицо. Хочу познать тебя больше, хочу познать тебя и слышать голос твой. Поджелудочная, Господь исцеляет вас. А также мужчина, у кого проблема по мозгу, и Господь прикасается к вам. Тебя коснуться, узреть твое лицо. Хочу познать тебя больше. Хочу познать тебя. Зрение, если у вас проблемы со зрением, положите руку на себя, Господь исцеляет вас. Слышать голос твой. Действительно, давайте просто расслабимся в присутствии Божьем. И мы будем общаться с Ним. Тебя коснуться. Если у вас какие-то нужды есть, переговорите с Богом. Какие-то проблемы, может быть. Тебя больше. Отдайте ваши заботы все Богу. Хочу познать Ибо Он печется о вас. и слышать голос твой. Только Он поймет там, где другой не поймет. Тебя коснуться, узреть твое лицо. Хочу познать тебя больше. Хочу познать тебя. Хочу познать тебя и слышать голос твой. Хочу познать тебя больше. Тебя коснуться, узреть твое лицо.
хочу познать Тебя больше. Давайте скажем Богу, я хочу познать Тебя и сделать Тебя познанным другими. Я хочу лично Тебя знать и хочу показать Тебя другим людям. Наполни меня, открой мои глаза и помоги мне открыть глаза тысячам и тысячам. Хочу познать Тебя больше. Просто поговорите с Ним, что вы хотите Его познать, и вы хотите, чтобы через вас Он открылся другим людям. Операторы. Давайте мы индивидуально все будем говорить с Богом. Будем просить, чтобы Он открылся в нас. И чтобы Он помог нам открыть Иисуса другим людям. Достоин славы Ты, и наш Бог на троне. Поем Тебе, из сердца своего. Велик и славен наш Господь. Он величай, достоин славы Ты. Наш Бог на троне. Поем Тебе, из сердца своего. Велик и славен наш Да, Господь, мы поем Тебе славу. Агнец Божий, прими свою хвалу. Мы приглашаем Тебя сюда сегодня. Прикоснись к нам, дотронься до нас. Используй нас сегодня. Используй Твоего народа сегодня. Раскрой себя в нас. И помоги нам, Господь, познать Тебя больше и ближе. Больше и больше. Если у вас нарыв, опухоль внутри желудка, или в животе, или в печени, примите ваше исцеление верою, что всякая опухоль внутри вас рассосается, исцеляется. Господи, в имя Иисуса мы провозглашаем Твою победу. Опухоль по-женски, нашите благодари, Господа, примите исцеление ваше. Мы разрушаем всякое дело дьявола над Твоим народом сегодня. Мы провозглашаем Твою благодать, Твое прикосновение, Твое Господь, Твоя рука на каждом человеке на этом месте. Господь, открой себя нам. Открой себя нам. Открой себя нам, покойся здесь. О, красавая Иисус, мы разрушаем всякие Твои дивы, мы постановляем, Господь, благодать и прикосновение, Господи. Каждому человеку сегодня во имя Иисуса. Мы благодарим Тебя, Господь,
чем ты, достоин славы ты, велик наш Бог на троне, поем тебе, Еще раз спокойно эту песню. и сердце Возвеличь. своего, велик и славен наш Господь, возвеличен ты, достоин славы ты, велик наш Бог на троне, поем тебе хвалу из сердца своего, велик и славен Возвеличь. наш Господь, возвеличен ты, достоин славы ты, велик наш Бог на троне. И ничего не остановишь его. Сегодня я провожу с вами урок. И завтра с утра рано вылетаю в Донецк, чтобы сделать там евангелизацию, конференцию. Со всей области люди приезжают. И я хочу попросить вас молиться за меня. Завтра с утра я должен там начинать с самолета прямо на сцену. С корабля на бал. А потом я должен еще успеть отсюда вылететь в воскресенье, чтобы быть здесь с вами. И успеть здесь проповедовать. Так что, конечно, вы знаете, что надо молиться за пастора. И особенно я благодарю за тем, которые молятся каждый ночной. Завтра тоже ночной здесь. И вообще каждый ночной. Группа Юрия Ивановича и так далее. Спасибо. Давайте откроем Колоссянам. 1 глава. Все начало быть. И нет ничего, что начало быть, что не начало быть через него. Через него. Все видимое и невидимое начало быть. Через него все начало быть. Нет ничего, что существует, чтобы не начало быть через Слово, через Иисуса. А вот это Иисус внутри меня не может быть. Самая главная сила, которая только есть, самое большое, все, что вам надо вообще-то в этой жизни, не где-то наружу, оно внутри вас. Вся сила, которая вам нужна, вся крепость, все, что вам нужно, чтобы менять ваше окружение, ваши обстоятельства, чтобы решать ваши проблемы. Если мы с вами покаялись, если мы приняли Иисуса внутри, то все это, все, что нужно нам, чтобы покорить наши проблемы и обстоятельства, чтобы покорить наш мир вокруг нас и около нас, уже внутри нас. Царство Божье внутри меня. Но почему тогда не получается у меня это делать? Почему я еще не могу? Почему мне нужно еще учиться? В том-то и дело, что несмотря на то, что Иисус Христос, Царство Божье внутри меня, но я еще его недостаточно раскрыл себе. Я еще его не знаю. В духе это он есть, но мой разум, мое понимание еще не постиг. Я еще его не постиг. Достаточно, чтобы начинать воспользоваться этим ресурсом, чтобы действительно менять все вокруг меня. Поэтому мы имеем пастор или лидеры, которые больше меня на сегодняшний день уже знают. И с кем я должен буквально жить. С кем я должен буквально ходить. Чтобы познавать того великого, могутного Бога, который внутри меня. Чтобы, познавая его, я мог знать и быть научен высвобождать вот эту огромнейшую силу и быть научен также использовать его на то, чтобы менять и покорять и соблюдать закону того царства, которое внутри меня. Дороти,
Как ты понимаешь, что я говорю? А чего ты сидишь без перевода, ничего не понимаешь, и сидишь спокойно? Где переводчики все? Кто вообще за это ответственный или никто не ответственный за то, чтобы переводить для иностранцев? Извините, что я сбил это дело. Но это великая сила. И поэтому это кощунство. И это даже, можно сказать, жестоко. Мне познать Иисуса до определенного мера. Потому что познать его до конца никто на свете воплотить не сможет, не способен. Всю жизнь мы будем познавать его. Но это все равно кощунство и даже жестоко, если я уже до определенной меры или от какую-нибудь меру уже познал что-то о нем, о том могущественном Боге, который во мне, я уже от что-то знаю о нем, и этим не делюсь с кем-то, кто рядом, кто этого вообще еще не знает. Даже если я только понял о том, что он прощает грехи, потому что он простил мне мои грехи. Даже если я только слышу свидетельства других, вот как я слышал, как мы слышим здесь каждый день, даже если только это, я знаю, что он способен это делать, потому что он сделает это для кого-то, это уже факт, я это уже знаю, и я это не делюсь с кем-то, кто абсолютно даже не в курсе. Даже если только это элементарно, я могу делиться с людьми. И это не делаю, то это кощунство. И это, по сути дела, жестоко. Вот откуда у нас решение послушаться Иисусу. И действительно всем начинать набирать группу. И набирать так, чтобы на кого-то конкретно влиять. Да, мы можем говорить, я влияю без того на кого-то абстрактно так. Ну, я влияю на кого-то, с кем-то говорю. Но если это систематически, когда это целенаправленно, я знаю, что вот с этим человеком я работаю. Ну, потому что он мой коллега на работе. Ну, потому что, он мой сосед. Ну, потому что я с ним сталкиваюсь. Ну, потому что, неважно почему. Но нужно быть у нас список людей, на которые мы влияем, тем, которые мы помогаем раскрыть или понять. Даже если они еще не верующие, но работать над ними, чтобы они сначала вообще познали его, но покуда более серьезно, потому что все приходят каяться, но покуда более серьезная задача, именно помочь теперь им понять, что значит покаялись. Что значит покаяться? Покаяние – это всего лишь начало на дороге. Это не совершение дороги, это начало дороги. Поэтому, когда именно настоящая работа начинается с людьми, не тогда, когда мы привели к Богу, что мы уже сделали то, что надо, а настоящая работа наша с ними должна быть именно после того, как они уже сюда пришли. Тогда мы должны теперь начинаем им помогать раскрывать того Иисуса, который в них. А иначе они приняли Иисуса, вроде бы что-то им понравилось, а потом они угощаются сразу. И никогда не приходят к осознанию, что тот, который сотворил вселенную внутри них, и что он вошел внутри них, именно ради того, чтобы через них изменить этот мир из злого мира на добрый мир, из мира ненависти на мира любви, из мира жестокости на мира доброты, из мира материального, момона, мира поклонения не вещам, а живому Богу, из мира нетерпения другим людям, к миру
Но Бог не придет воплоти сам. Он уже однажды пришел. Теперь он это уже доверяет тем, которые принимают его в их плоть, в их сердце. Он это уже доверяет нам теперь, чтобы мы уже утвердили, именно ту жизнь, то царство, ту доброту, которую он принес, ту любовь, ту жизнь, которую он принес. Поэтому и необходимо нам всем принять его сердце свое, своим Господом, чтобы он вошел, а потом довериться, научиться доверяться ему, ходить с ним, чтобы теперь он так действовал через меня, чтобы теперь он так являл себя через меня, чтобы люди, сталкивающиеся со мной, поняли, что он другой. Он другой. Но я же его знал раньше, но он другой, он кое-что знает, что мне нужно. А не важно, на каком этапе христианства вы находитесь сейчас, то, что вы имеете Иисуса внутри вас. Если вы имеете Иисуса, даже если вы только 2 дня в Боге, если вы имеете Иисуса внутри себя, то, что у вас есть, нужен. Весь мир нуждается в нем. Теперь давайте будем считать то место Писания, которое мы с вами открыли. Колоссянам, 1 глава, 19 стиха. Ибо благоугодно было Отцу, чтобы в нем, в Иисусе, значит, чтобы в нем обитала всякая полнота. Ой, магазая. Окей. Кого мы приняли с вами сердце свое? Кого мы приняли, когда мы покаяли в свое сердце? Иисуса. Кто принял Иисуса уже на этом месте? И теперь где Иисус этот? Во мне, не в нас, во мне. Где это Иисус теперь? Как это Иисус может быть во мне, и мир вокруг меня не шевелится? Кто-то меня не расслышал. Как это Иисус? Потому что кто такой Иисус? Революционер номер 1. Потому что вы думаете, что это Маркс или Ленин революционер? Но по сути della Божья революция, чему Иисуса, даже Александр Македонский и то и не пахнет близко. Всегда во всех народах исследования проводятся каждый год. Кто побольше всего повлияло на историю? На первом месте всегда Иисус. Вот это Иисус в вас. Не похоже, что вы верите в этом деле. Благодаря тому, что я в это поверил, вот почему я такой радикал, каким я стал. Однако, поверить в это, что Иисус в тебе, это всего лишь один шаг. Второй шаг. Нужно еще понять и познать, какой же Он. Потому что если я не пойму, кто Он, кто во мне, то я и не пойму, каким образом Он уже себя вести во мне. Непонятно? Если Иисус вошел во мне, то Он вошел не просто, чтобы там курорты находиться. Не, твое тело и твой дух вообще не курорт для него. То Он всегда приходит внутри нас, трудится через нас. Какая логика тогда? Зачем ему, если он может без меня? Очень просто. Послушайте сюда. Дело в том, что на планете Земля Бог определил всякие взаимоотношения на планете Земля, чтобы они были сделаны в виде или в форме материального вещества. А Бог, Иисус, в данном случае, есть Дух.
Все духовные явления в этом планете Земля на сегодняшний день происходит незаконно. Дьявол единственный, кто законно здесь находится, кроме человека. Потому что Земля была предназначена для места обетования для человека. Но когда человек упал, попал под искушение сатаны, человек предоставил, пригласил и позволил дьяволу прийти тоже иметь влияние и действие, поле деятельности здесь на земле. Так что кроме дьявола и кроме человека на этой земле на сегодняшний день никто, поэтому до грехопадения человека, до того, как дьявол пришел, и не было ни слез раньше, ни боли, ни болезни, ни смерти. Все это началось после того, как дьявола сюда пустили. А кто его пустил? Мы, через грех. Но это уже история. Но теперь единственные два объекта или субъекта, которые имеют право жить и обитать на этой земле, это всего лишь человек и дьявол. Все другие духовные вещества или силы, которые проникли сюда, они незаконные. Вот почему многие люди и не верят на сегодняшний день и до сих пор духовные вещи мира, что есть другой какой-то мир, потому что они их не видят. То, что всегда здесь бывает, а человек, животные, понятно, но я имею в виду и дьявол. А Иисус, для того, хотя Он Бог, хотя Бог есть Бог, Он тоже может здесь действовать, и Он действует здесь, влияет на нас, но только по нашим приглашениям. Поэтому мы и молимся. Молитва как раз есть это приглашение Богу вмешиваться для земли. Потому что на земле только два субъекта. И только они, либо Бог имеет право пригласить еще посторонних. Не Бог. Либо человек имеет еще право пригласить посторонних, либо дьявол. Поэтому молитва была установлена как способ человека официально пригласить действие извне. Поэтому мы это делаем либо через молитву, а не которые неверующие и так далее, они ворожей, колдовство, экстрасенсорика, тоже приглашают кого хотят. Однако, поэтому Иисус, для того, чтобы Он мог вообще законным образом прийти на землю, почему вы сказали, вы скажете, почему тогда Бог не может прийти, если Он Бог? А не потому что Он не может, а потому что для Него это будет некорректно, чтобы Он пришел самовольно. Потому что эту землю Он уже отдал кому? Человеку на эксплуатацию. А человек отдал дьяволу. Поэтому Богу будет нарушать свой же принцип. Он аренду. Это то же самое, что когда вы отдаете аренду вашу квартиру в аренду. Вашу квартиру. И вы без предупреждения вот этого квартиранта приходите себе. И вы говорите, я тут буду ночевать сегодня. Ну какой статус? Ты вообще, получается, хулиган какой-то. Ты же уже арендовал эту твою квартиру кому-то, отдал в аренду. Ладно, тебе хочется опять ночевать на твоей прежней квартире. Но если ты так себя будешь вести, вот этот твой квартирант имеет право позвать милицию. И тебе вообще веселить твоей же родной квартире. А вот Бог, но не надо, чтобы на него милицию вызвать. Он сам есть справедливость. Он сам есть праведный Бог. Поэтому он ждет, пока срок аренды не истечет. Поэтому мы знаем, что будет конец этому всему. Поэтому даже чтобы Иисус мог прийти помочь нам, Бог вынужден поселить Иисуса плоском оболочки. Чтобы Иисус имел вид человека. Чтобы Бог стал человек. Это хитрость такая. Чтобы Он человеком стал. И поэтому у него есть законное право войти, когда Он воплотит. И на сегодняшний день Иисус ушел. Но какая мудрость у Бога? Бог также позволяет и дает каждому человеку
права пригласить его, Бога. Пригласить его прийти теперь в его жизнь. Вот почему я не могу тебе подарить Иисуса или спасение. Я не могу. Какой бы я ни был помазан, я не могу его навязать, я не могу тебе подарить. Тебе надо его пригласить Иисуса в свое сердце войти. И теперь-то, когда он входит в мое сердце, я должен понять, что он остается Иисусом. И он может те же самые чудеса и те же самые силы проявить через меня. Все, что он делал, когда он был в своем теле. Но теперь вопрос в том, насколько я ему позволю. Насколько я способен уступить ему, чтобы он через меня вот так действовал. Или вместе со мной вот так действовал. Однако факт заключается в том, что Библия дана нам, чтобы мы могли изучать его, какой он. И чтобы, познавая, какой он, мы могли понять, каким он хочет быть через и в моем плоти. Почему он вообще пришел в мою плоть? Мы это думаем, что он пришел только чтобы мне было хорошо. Потому что мы эгоисты. Да, проблемы часто нас приводят к нему. Но проблемы это всего лишь повод, чтобы он нас мог засыпить. А то суета не позволит ему. Наша суета с вами. Ребята, вы слушаете меня внимательно, я вас вижу. Но у вас проблема. Потому что вы думаете, что вы меня понимаете, нет. Это то, что я сейчас говорю вам, рассказывал вам только что. Но настолько важно актуальность того, что я только что вам рассказал сейчас. Нельзя не переоценить, не недооценить. Поэтому, чтобы не забыл, хочу посоветовать всем вам. Бегите за видеокассетой, закажите. Или аудио. Вам надо его слушать 10 раз минимум, чтобы понять. Вообще начинать понять, о чем я говорю. Потому что если вы это поймете, вы поймете вообще историю жизни, земли, человечества. Слушайте и переслушайте еще раз. Иисус во мне, как тактика, как он мог, способ, как он мог продолжать бить и побеждать дьявола. Он вошел во мне как его тактика, чтобы Бог мог продолжать влиять на мир, делая его добрее и любящее и лучшими. Но он рассчитывается на то, что я стану, я подаюсь ему. Потому что он надеется, чтобы мы поняли то, что здесь написано в 19 стихе и дальше. Что ибо благоугодно было Отцу, Богу, Отец, чтобы в нем, в Иисусе, которого я принял, обитала всякая полнота. В Иисусе обитает всякая полнота. А что он сделал? Он взял и вошел в мое сердце. Чтобы всякая полнота Бога могла через меня действовать. Мне нравится в другом месте Писания, где написано: вы верующие, если вы во Христе Иисусе, Коринфянам, что вы все имеете уже, всем обладаете. Но это шокирующе, как это всем обладает. Я точно знаю, что мне сейчас нужно $10 000, чтобы открывать эти все 10 церквей. На рекламу, выбросы и так далее. Арендовать час, почти $100 в час, каждый зал. Как я говорю, мне нужны деньги. Пожертвования найти где-нибудь. Мне нужен самолет. Мне нужен здание церкви. Даже землю не могу выбить, тем более здание. Мне много чего нужно, как это я все обладаю. Мы всем обладаем. В голове это не влазит, не вкладывается. Бог ведь знает того, чего мы
Nitoka ni znajem i ni možem pastiš. Bog ta ved znajt kavo me prinjali v srce. Što v njom ta обитает вся полнота, которая только есть на свете. Значит, по мере моего познания его, раскрытия его во мне, постичь, потому как я его постигаю, по мере его познания, все становится моим, под моим влиянием, контролем. Я распространяюсь. По мере познания Христа, мои пределы распространяются. Потому что Он, который во мне, в нем, все. Вот откуда я и сказал, все, что вам нужно на свете, вообще. Мы часто думаем в Америку, попаду в Америку, вот у меня все классно будет. Мы часто думаем, все, что мне надо, это в Верховном Совете. Мы часто думаем, вот попаду к президенту, подпишет все. Мы часто думаем, все то, что надо мне, пару миллионов заработать. Или лотерею выиграть. Но. Да, эти все вещи внешние помогут тебе решать внешние дела. Но на самом деле они не есть источник этих всех дела. Вот почему написано в Матфея 6:33. Ищите прежде Царство Божие Иисуса, который в вас. Ищите Его, найдите Его. Царство Божие. И правда Его. Познайте Его глубоко, по-настоящему. И тогда все остальное приложится. Ищите познание Царства Христа, который во мне. Тогда все остальное приложится. Почему? А в нем все обитает. А Он есть полнота все во всем. Он есть источник из того, чего ничего не начало быть, то, что начало быть. Все через Него начало быть. Вот познай Его, того через все начало быть, который уже в тебе. И все приложится тебе. Глубокая тайна. Но Он же есть Дух. Он не материальный. Это тогда должно нам всем подсказывать, что настоящее богатство и то, от чего зависит все материальное, нематериальное. Дух, духовное. Он есть дух, от него все начало быть. Значит, источник всего не в деньгах, а в нем, в духе. Все материальное, мы думаем, что если у меня что-то будет материальное, тогда у меня все будет. Нет. Потому что это материальное все, что у тебя есть, еще кое-что не решит. Вот Саддам Хусейн, на сегодняшний день у него все есть, то, что ему надо. А вот у него теперь бессонные ночи вообще. Потому что единственное, что может ему помочь, только Бог. Что ему надо в этом случае, не нефть очередной или деньги. Что надо Бог, чтобы Бог вмешался. Или больницы, рак. Все есть, как Рокфеллер, 54 года или 57 лет. Рокфеллер, первый миллиардер. Все есть, рак желудка. Потому что все, что тебе надо,
ни материальное. Это не есть источник всего. Но ищи прежде царство Христа, который в тебе. Если ты найдешь его, все приложится. Вот он есть источник всего. Но как это? Если я найду Христа, у меня же ничего нету физически. Это как я. Пастор Санди, посмотрите на него. Я пастор. Я получил диплом. И я не пошел работать дипломом по специальности. Ну, работать чуть-чуть, но. Бог говорит, отложи диплом, начни рассказывать. То, что ты знаешь обо мне. Я говорю, Господь, даже нету денег снять зал. Даже нету денег, даже квартиру снять. Ничего. Я говорю, но Господь, чтобы начинать помогать другим людям, начни помогать другим людям. Но чтобы начинать помогать другим людям, надо от самому что-то устроиться, пристроиться где-то, что-то уже знать. Нет, Бог говорит. Поэтому все, что Бог всегда говорит нам с вами делать, Он никогда не начинает это с нами с какими-то физическими благословениями, чтобы показать нам, что уже есть. Вот начни, тогда начни. Нет. Он всегда тебе говорит, начни, когда вообще ничего нет. Чтобы ты понял, что все, что начало быть, не из материального начало быть, а из духовных начало быть. Из веры. Вера. Иди, начни благословлять и спасать всю Украину. А у меня $5 только было в кармане. Не понял. Иди, начни спасать Украину, когда только $5 в кармане. Было 20. Осталось 5. И теперь начни спасать всю Украину. Я-то знал, что надо проповедовать. Но даже чтобы проповедовать, надо где-то собрать людей. А Бог говорит, начни спасти. Логики нет. Сначала дай условия. А тебе чуть-чуть. Но я много не прошу. Ну хитренка ты. А Бог-то знает, что источник всего все начало быть через него. Он дух. Ты его познал, ты его знаешь. Он тебе, поверь, что он в тебе. Он есть полнота. В нем, который ты познал, в этого Иисуса, который ты познал, все полнота. Включая все, что мне нужно, чтобы спасать всю Украину. Включая все деньги, чтобы арендовать. Но ничего нет. Нету физической почвы. Но есть самая главная почва. Того, кого ты познал. В нем ты познал, ты имеешь веру в него. Это его вера в него и послушание ему, мудрости от него, действовать так, как он тебя подскажет, доверие ему. Из этого всего произойдет все остальное. Некоторые из нас еще говорим, я знал, что я должен начинать бизнес, но у меня ничего нет. Ты ошибаешься. Ты говоришь, что ничего нет, имеется в виду физическое и материальное. А Бог говорит, начинай, потому что у тебя уже все есть. Он в тебе. А в нем обитает всякая полнота. Доверься ему. Поговори с ним. Он в тебе. Поговори с ним. Задавай ему вопросы. Скажи ему, какой шаг сначала делать. Попроси у него мудрость. Скажи, чтобы он открыл тебе глаза. Куда идти сначала? Какой шаг предпринять? В нем обитает все. Полнота. Ты имеешь все. Вы имеете все. В нем. Вы всем обладаете, но ничего-то нет. Я не могу никого учить. Я-то ничего не знаю. Библию еще не знаю. Библия материальная. Еще не знаю его наизусть. Мы всегда тем движимыми материальными вещами. А он говорит, слушай, ну пойми, успокойся. Я начал всего этого не из материального, пойми. Если бы мне нужно было построить землю из материального, тогда надо было иметь запас
Zemle, skолько запас земли надо было иметь. Тогда сколько надо было иметь запас камней, скал, чтобы оттуда выразить землю. Чтобы земля, чтобы почва создавать. Сколько запас земли, чтобы откуда-то выражать почву определенную на земле, которая нужна на планете Земли. Если бы это все было из чего-то, сколько запас всего материального надо было иметь? Я не национального нашел и национал все. Я национал всего из духа, из него, он есть дух. И это полнота чего я все национал. Тебе. Поверь ему. Послушай ему. Ты говоришь, я не могу рассказать, я не знаю, что рассказать, но он уже в тебе. Все. Иди, если он тебе сказал, начни рассказывать. Иди, начни рассказывать. Я говорю, я не знаю, что рассказывать. Они не знают. Иди. Это как сегодняшний проповедь. Обычно я готовлюсь проповедь тоже. Я смолюсь, Бог открой мне, но сегодня Бог мне говорит, иди. Я тебе дам, что сказать. Откуда, чего, не знаю. Я думаю одно. Все то, что я сейчас вам говорю, я не знал 2 минуты, что я буду говорить назад. Все из духа. С ним. Он уже в тебе. Ибо в нем обитает вся полнота. А он так где? Скажи, положи руку на голову, Господь, открой мне глаза. Открой мои глаза. Духовные, открой мои глаза духовные. Дай мне понять. Дай мне увидеть. Дай мне увидеть. Умоляй его. Братья, это правда. Пусть он вам поможет. Все начало быть через него. А он где? Во мне. Я могу спасти мир. Я могу выручить город. Я могу построить миллионный бизнес без проблем. Я могу стать тем, кем Бог мне сказал стать. Я могу поднять экономику. Я могу. Какое направление Бог вам говорит? Какое направление призвания Он вам дает? То, что вы можете, это вообще ерунда. Нонсенс. Но это элементарно. Он вас. У кого полнота. Наполнял уже все. Эта кассета должна быть не только у вас все, которые пришли сегодня, у всей церкви должна быть. Надо всем приобретать и миллион раз слушать. Поэтому, посмотрите, место развития Царства Божьего внутри меня. Что такое церковь? Место, куда я прихожу. Чтобы познавать Его. Не материальное даже. Потому что я знаю, что если я познам Его, и с него все начало быть. Все, то, что мне надо. А потом я пойду работать, уже буду знать, как это делать. Я пойду трудиться, уже с ним, со мной. И от него все. И братья и сестры, нам нужно делать 2 вещи в этой жизни, познавая Его, прежде всего, конечно, познавая Его в себе, который внутри себя, раскрывая Его в себе, и слушая это другим, раскрывая Его другим, чтобы Его свет сиял через меня другим. И, конечно, потом, через познание Его, прилагается мне все покорение, все под ним, под собой тоже. Не ради моего имени, не ради меня, но ради него, под ним, ради него, для него я покоряю, чтобы его доброта, его принципы, его справедливость, его праведность, его радость, его мир могло наполнить этот мир. Слушайте, все то, что Иисус принес в эту землю, оно есть здесь на земле, не ушло. Оно есть в тех всех, которые приняли Его. И это все, что Иисус принял на эту землю, все, когда вы читаете Библию, все оно есть здесь. И Он рассчитывает на меня, чтобы она высвободила, чтобы Он высвободила их через меня на весь мир.
не нужно созидать что-то, а он же есть созидательная сила. Когда еще вообще ничего не было, он сказал, он придумал. А это Бог, который есть созидательная сила, все придумал, он во мне. Значит, я должен познать его созидательную сторону. И попросить у него, чтобы он помог мне изобразить созидательную его мудрость, выразить. Откуда мне это найти? Наверное, он мне скажет, иди считай техники, считай то. Пока ты считаешь, приобретаешь знания, ты тоже с ним разговариваешь внутри себя, учишься. Ты вадимым его духом. И сочетание того, что он уже открыл все вокруг тебя, и того, как он тебя ведет внутри, приводит к тебе именно к тому, что тебе нужно. Почему тогда мне не надо курить, пить, блудить, грешить? А потому что когда я даю ход своей плоти, блужу, курю, пью, я становлюсь удаленным от него, который есть все полнота. Он не может терпеть грех. Это не его натура. Его натура – это святость, чистота. Только когда я в этом чистоте, он может открываться мне. Только тогда он может проявляться во мне, расти больше во мне, возвеличиваться во мне. А так он удаляется, когда я делаю что-то неугодное ему. Я понял. Мне надо создать среду для него, атмосферу. Поэтому живу правильно. Послушаю ему, слушаюсь ему, соглашаюсь с ним. И выполняю все, что он говорит, как послушный ребенок. Этим самым я нахожу способ, как ходить с ним, я гармонию с ним. Я привыкаю к его вождению, к его советам, к его путям. Я привыкаю к его характерам. Я нахожу способы, как побольше убрать себя, своего я с дороги, и как побольше позволить ему идти впереди. Это все красиво. Ни у кого не будет так, что ты родился вчера, и сегодня, завтра уже тебе 20 лет. Не бывает. Тебе надо сначала сосками матери кусаться, питаться, а потом тебе надо еще сначала позже. После того, как ты поползаешь, потом научишься ходить. Даже когда ты уже ходишь, вот так бегаешь, как мой Фарес 4 года, это еще не значит, что ты уже взрослый. Поэтому не переживай, когда ты еще не все знаешь. Ты начинаешь себя обвинять. Не, процесс идет, развитие. Пускай. Процесс идет. Но не перестань расти. Не перестань расти. Продолжай жаждать. Продолжай у кого-то учиться. Вот почему 12, группа 12, у всех должна видеть. Не хочешь? Хорошо. Останься стагнантом. А судьба стагнации известна. Потом вануши становишься, потом неприятно. А то, что вануши, это еще полудела. А вануши – это символ мертвости и смерти. Перестаешь расти, перестаешь, жизнь прекращается и уходит. Вот почему мы создали эти системы, чтобы каждый из нас мог передавать жизнь другому. Если вы еще не имеете свою группу, где вы питаетесь жизнь, научитесь на физически, видимой взгляда, учиться у других, найдите быстренько и подкрепитесь там. И теперь, ваш рост ускоряется дважды, 2 раза больше, когда вы сами начинаете питаться, учить другому ходить. Когда мой Фарес учит своей сестре Зои что-то делать, у него еще лучше получается. Когда вы будете передавать ваш маленький сначала опыт другим, вы раскрываетесь, и он раскрывается в вас еще больше.
Задача каждый день раскрывать его во мне. Вторая задача раскрывать его другим. И то познание, которое я имею, это использую, чтобы расширить его царство, его пределы вокруг меня. Я рассказывал вам, я $5 в кармане. Мне угроза остаться на улице. Что нужно делать? Бог мне подсунул, помог. Чтобы я понял, что не от физического все начинается. Он говорит, видишь, хорошо, что ты жил по моему слову раньше. Ты любил всех, ты хорошо и добро поступил со всеми. И теперь, когда я ушел с телевидения, где я работал, у меня нет зарплаты, $5 осталось. Тогда Бог мне говорит, расскажи твои ситуации твоему брату, кому ты помог. Он раньше жил у тебя, когда ты работал на телевидении. Ты его взял, приютил. А теперь он вернулся в общежитие. Расскажи ему твои ситуации. А я не знал, что оказывается, что у него в общежитии ребята, 2 остальные, которые с ним должны были законно там жить в этой комнате, 3 должны были жить или 4, они почему-то имели какие-то возможности, уже арендовали, выехали с общежития и начали в городе арендовать. Есть такая практика в общежитии иногда, когда у кого-то более состоятельные, они перестают жить, счастливятся вроде бы, но там не живут. Они начинают жить в квартире в городе. А я не знал, что такая ситуация у моего друга. Когда я ему рассказал, что, слушай, ребята, я уволился там, потому что Бог мне церковь говорит, не открывать. А не еще за что это самое. Он говорит, вот мои соседи, он снял себе квартиру, он влюбился в какую-то девушку в городе и переехал туда. Он говорит, может быть, ты как раз в его кроватке будешь жить пока. Мои $5 осталось у меня в кармане, да, я мог покушать еще на ней. Бог решил этот вопрос. Во-первых, я не остался на улице. Все из духа начинается. Несмотря на... Он говорит, надо проповедовать. И я пошел в политехнический институт. Я попросил одну девушку, говорю, потому что я черный, они подумали, что это ненормально. Женщина одну нашел, я говорю, она из другой церкви, а я еще был не пастором. Она была уже верующая, я ей помогал, когда я говорю, мы будем с вами ходить, где меня примут бесплатно в зал. Какой зал меня примет бесплатно? Он говорит, не бывает такой. Она говорит, не бывает такой. Я говорю, ну что поделать, нечем арендовать это самое. Потому что вы думаете, что ваша беда это то, что денег нет. Это вы так думаете. Короче, Бог мне говорит, Бог мне вот так положи на сердце мне, что расскажи им, что ты знаешь, как помочь им, их народу, из их проблем. Я сказал ей, она говорит, не бывает, надо хотя бы какие-то копейки, хотя бы что-то, хотя бы что-то предложить. А я говорю, вот, расскажи. Я говорю, сестра Люба, расскажите им, что это человек. Может рассказывать такой, что поможет наркоманам вылечиться. Алкоголикам перестать. Он хочет помочь. И я сам ожу куда-то, она ходит в другое место. Что я иностранец, я не ваш. И я хочу вашим же помочь, а вы мне не даете. Они говорят, вот, это свет горит, что-то там, отопление идет, что-то надо за все платить. Такие рассказы. Хорошо. Но я не сдался. Я продолжал ходить, потому что Бог там не говорит работать. Бог не говорит проповедь, спасай. Нет, значит, еще не пришел то место, где пустят. И продолжал вот ходить. И знаете что? Пришел ко мне идея. Я думаю, это мои мысли, просто так гуляют. Подсказывай мне. Но это же он во мне. Полнота, который наполняет все во мне. И пришел ко мне такой идея. Я думаю, что это только такое место пришло. Потому что пришли раньше другие мысли. Я пошел туда, потому что все закрыто. Не пускали. И на этот раз говорю, попробуй учебные заведения. Просто классик, аудиторий. Класс. То есть, а я как раз жил напротив этого политехнического института. И что вы думаете? Пошел сначала вот к этому, который напротив моего дома. Говорят, здесь только декан есть.
no mish ya еще помню, как я помню макмаш или мишмаш, что такое мишмаш какой-то. Ну, короче, математический, механический, что такое. Ну, не еще, механический. Ну, короче, микмаш какой-то. Находится напротив меня. Он говорит, декан там есть. Я пошел к декану. Я говорю, вот, а тебе одну комнату. Ну, аудитория у вас валом, то есть здесь учатся. Она говорит, не, здесь учатся. Я говорю, а вечером вот, когда не учатся. Все равно пустые. Она говорит, не, я не решаю такие дела. Он говорит, что вы будете там прикладывать? Он говорит, я буду читать лекции и так далее. Он говорит, не. Он мне говорит, религиозные пропаганды запрещены в учебе. Это заведение. Припомни везде. Хорошо. Он же вам не. Я говорю, кто решит это? Я говорю, это не религиозно. Кто вам сказал религиозно? Я только верующий, просто буду использовать материалы из Библии, но это не религиозно. Я просто хочу рассказывать, чтобы они знали, что вот есть выход. Это же ваши студенты, они вам устроят такие, они устраивают вам такие неприятности, а я хочу принести им, чтобы вам легче тоже. Я говорю, не, только к проректору идите. А тут проректор одновременно был, или ректор говорили, или ректор, или проректор. Он был одновременно и депутатом Верховного Совета. Попасть к нему было. А я себе иду, как будто вообще нету преград. И ректор, значит ректору. Почему? Потому что я-то знаю, что Бог не говорит это делать. Первой неделе не попал, второй неделе не попал, но зато оставил заявление. Что вот такое, один какой-то Sunday какой-то. Даже машинки не было, чтобы напечатать это самое, но заявление. Но я от руки написал себе, слава Богу, что была ручка, аллилуйя. И бумажка была. Тот сказал, что дороги нет. Из ничего все произошло. Но наша беда, мы думаем, что все должно быть материально, все готово, весь строено. А потом оттуда начинает брать камни, песок, а потом строить. Не. Все начало быть с него, а он дух не видно, ничего не видно. Где он? Слово. Где он? Внутри меня. Как это? Вот, пусти руки, и все начнет бить. Слушай его, доверься ему. Послушай его вождению, последуй за ним. И однажды я как-то получилось, потому что я везде, куда я пошел, я начал рассказывать о Боге. И я так рассказывал, наверное, удачно было, это Бог мне помог, этому секретарю вот этого ректора. Пожилая женщина такая, что она просто открылась так. Но дошло до нее так, что Евангелие, Иисус может помочь ей, чтобы покаяться. Я помолился за нее, чтобы она приняла Иисуса. И, ну, ей душа, она начала плакать. Она как бы влюбилась в меня вот так. То есть, ну, ей очень понравился ей. И она начала мне говорить, я вам помогу, вы попадете к нему. И она мне специально сказала, когда он точно будет. Я пришел в тот день, когда он точно будет. Он говорит, следующее, все люди ходят. Он говорит, следующее, третий. Вот это человек следующий. Вы студент? Что это? Вас отчислили, наверное, уже, да? За неуспеваемости. Ну, тогда что вы хотите что-то возобновиться или что-то. Я говорю, не, у меня другая проблема. А какая проблема? Вот надо просто вот зал после учебы, чтобы я мог собраться 2-3 часа в день. Он говорит, что нужно? Я говорю, я уже написал здесь. Он говорит, и все? Я говорю, и все. Все, подписал. Подписал. Я уже имею аудиторию, появилась бесплатно. И там по месяца даже до 40 человек, может быть, даже 50 можно было это самое. Что и надо. Теперь как туда затащить людей? Некоторые бумаги я писал, вот о евангелизационной, я подобрал откуда, ну, такие есть трактаты, которые раздаются везде. Я писал там, я уже имею куда пригласить людей. И я еще имел вхожи, потому что я журналист, я еще имею вхожи на телевидении. Хотя я уже уволился там, я сказал, чтобы они мне дали 2 минуты, чуть-чуть. Я выступлю пару раз, 2 недели. И я скажу, кто хочет изучать Библию, потому что говорят, нельзя богослужение делать. И я поэтому, кто хочет просто изучать Библию, теперь уже есть куда пригласить. А я имел еще пару, короче, такие хорошие
no costume nesse grande rau está aqui astat que esse costume astales aí na televisão né a Deus arrachota que tá ya que sveto svetu shepare outra coisa ya so very nice to vai falar para televisão agora vou com rocha ali vou com muita baixo e chelo ver para ver isso to rocha diz o chat tá sabe buscar por Deus a carmane ni shivo hallelujah no ponata katore na pona vsio vniom habitai sia ponata vot maya ouvert nos da casa suma checha vetom Isus katore vamne votam sats vabuji katore vamne anamia pas volila at iti akeva luboye dvere Isto já diz a best plata minha putile na televisão né e dela só ia bienvenue na tua chat do chat Bíblia de 20 minutos que Isto vedo mai te pervesem shalove prishli pervesem shalove ras ya de la Bíblia na coisa pervedente no menage ali sobre essa 3 raza vetom zale nedelo nebela ne katore mnechas molade mo i pastoria katore ya tu je hospital parce là i kuda da national circle hanim ne government principal nas tijelo na veno ni pollution no ludi ni idu da pashimu потому что вот у нас еще нету вот такой Ямахи, как у нас в центральной церкви. Так у нас нету, что же они говорят, нет, обычно. Нету группы прославления, нету инструмент, нету барабаны. Они думают, что все начало бить из барабана. С клавиш. Церковь не начинает бить из барабана. Все начало бить через него. А кого? Вот того, кто внутри тебя. Уже у тебя есть все полнота. Когда мы начинаем полагаться только на внешние вещи, мы проигрываем. Но когда мы будем полагаться на него, молиться ему. Конечно, все эти периоды, вы думаете, что я просто иду сюда. Я молился каждый день по 4 часа. Я читал Библию. Я молился по Библии и работал одновременно. Я сейчас еду в Донецк, кто-то там услышал и говорит, я читал вашу книгу. И я сейчас вот закрыл, уволился с работы и сижу дома, молюсь по 8 часов каждый день. Я не знаю теперь, что только делать, только дальше. Дурак на самом деле. Потому что, если бы он был духовный, ты не просто молишься, чтобы барабанить небо. Когда ты молишься, ты тоже слышишь. Общение с Богом – это вовсе не улица с односторонним движением. Между прочим, это улица с двухсторонним движением. То есть ты говоришь с Богом, и ты прислушиваешься, что Он тебе скажет, как Он тебя поведет. И идешь трудишься. Написано, Отец мой небесный, до ныне трудится, работает, потому я и Иисус говорит, и работаю тут на земле. А ты не работаешь, ты сидишь. Ну, умница, ну, небе тоже так, да? Сижу барабану и себе все созидаешь. Ну, красавица, ну, умница. Миллионы приведешь таким образом. Абсурд. Абсурд. Все материальное из духовного выходит, но материальное надо созидать. Чему я веду? Надо молиться, чтобы понять его, изучать Библию, изучать образование. Если ты в какой-то профессии, постигать максимально эту профессию, работать, изучать эту профессию до максимума, а потом полагаться не на свой ум надутый, а вот на Иисуса, который внутри, как Он подскажет и куда Он поведет. Работаешь максимально,
но потом полагается на него возвращающий. Почему? Хорошо, это говорится. Суть заключается в том, что мы с вами можем посеять. Мы можем найти семя, посеять. Мы можем копать почву, землю. Хорошо, что ты копал землю. Хорошо, что ты туда забросил семена. Но даже то, что ты это все сделал, не гарантирует того, что все уже будет хорошо. Он есть тот возвращающий, который дает, чтобы проросло. Потому что ты не знаешь и не контролируешь процессов, которые в земле и почве происходят. Поэтому надо довериться ему. И ходить с ним. И работать с ним. В нем обитает вся полнота. А он где? Кто-то все еще не уверен, даже после моих 2-часовых проповедей. Вам не. А он какой? Святой. Значит, я могу быть святой. Мне даже не надо искать святость. Он уже во мне. Я просто отступаю и позволяю ему проявить эту святость через меня. Он умный, созидательный Бог. Все придумал он сам. Где он? Во мне. Как его понять? У меня есть Библия, я изучаю, слушаю мой дух. Изучаю, вижу, как он двигается, как он действует в Библии. Постигаю его во мне. Созидаю его в себе. Делаю шаг назад, чтобы он возвеличивался во мне. И делаю все, чтобы его влияние, его святость, его правда осуществила вокруг меня. И я меняю мой мир. Братья и сестры, послушайте теперь. Историю, которую я вам рассказал, была 9 лет тому назад, как раз на этой неделе. Февраль, 6 февраля 94 года церковь это была наша. Мы передвинули годовщину на май, только потому что уже нету зала. Мы хотели стадион взять. Но слушайте, братья и сестры. Эту проповедь, это церковь о том, как из ничего все бывает. На сегодняшний день, вот с этого ничего я ушел в свою квартиру, уволился со своей работы, $5 в кармане, нету зала, но ничего материального только, но все духовное. Вы все имеете. Кто-нибудь может со мной согласиться сегодня? Вы имеете полноту в нем. Как хотелось бы, чтобы помочь вам это раскрыть внутри вас, в вашем духе. Вы имеете все в нем. Моя задача здесь помочь вам постичь его. И ваша задача над собой для себя постичь его, для себя постигать его каждый день и помогать от кому-то рядом постигнуть его. Поэтому никто не может ходить в эту церковь, и никто не должен ходить в эту церковь и не состояться в жизни. Это преступление. Потому что я вам раскрываю, кто как это делает. То вас имеет все. От него исходит все. На сегодняшний день, друзья, с этого скромное начало. Сейчас 1 миллион человек, больше миллиона, уже сюда своими ногами двоими приходили сюда каяться, ко мне принять Иисуса. 1 миллион. С того, когда я ходил в то время, у меня не было машины, люди говорили, шоколад, негра, я имею выбор, обидеться, разозлиться, или говорить, ха-ха-ха-ха. Вы пока нас говорите негро, шоколад, обезьян, на того, то есть ваш Спаситель. Вы пока просто это еще не знаете, но я уже знаю. Я Спаситель для него, он не знает. Но я знаю, кто во мне.
W to время мои земляки все, которые тоже темные, их тоже обзывали, они начнут драку бросаться. Потому что они знают, кто в них. Он меня сегодня называет, кто когда-то назвал чернокожим обезьяном или шоколадом или негром. Все. А теперь мой друг, Сан, наркоман, он когда-то, вот, наркоман, когда-то они называли, вот нежные, которые сюда ходят ко мне. Вы знаете, что они делали? Они вывозили такие, как я, это самое, в лес, раздевали до голова, это самое. А потом издевались. Они теперь мои члены. Я их спаситель. Вчера раздевали. Почему? Потому что я знаю, кто во мне. 1 000 000 человек прошел через эту церковь. 1 000 000. Не 500 000, не 500 000, не 600 000, не 800 000. За 8 лет. Каждую неделю мы собираемся, минимум 20 000 приходят в Киеве только. А кроме Киева еще 200 таких центров церквей по Украине. Около 300 по всему миру. С какого начала? Но потому что человек понял, что он во мне, его полнота обитает во мне. И посвятил себе тому, чтобы понять этого, кто в нем. Через чтение Библии, через общение с ним в молитве, через послушание, и попытки быть водимым им, и раскрывая его, как я могу, через проповеди. Наверное, вот эта маленькая жизнь, 1,72 м, вот эта маленькая жизнь, темная кожа вот это вот. Тоже ничего нет до сих пор. Наверное, тысячи и тысячи судеб и жизнь, может быть, миллионы скажут, наша жизнь обязана ему. А что у него есть вообще? А ничего. Вот он, микрофон. Микрофон. Но микрофон-то любой может держать. Что у него есть? Не вижу ничего. Не вижу. Что у него есть? Не вижу ничего. Ну, хорошо. Бумага. Черная бумага. Черная книга. Но больше, чем этой книги. Потому что эта книга тоже есть у всех дома. Особенно на полках. У всех украинцев. Тогда, если это все есть, значит нет в этом особенности. Что тогда есть? У этого, от которого миллионы говорят, они обязаны жизнь. Полнота Божья. Как это вошло в него? Он однажды услышал, что Иисус входит в сердце, то кается. Пригласил его. Но я тоже самое сделал. Все сидящие. Если ты это уже сделал, то тогда ты не знаешь, что внутри тебя. Весь мир по твоим ногам. Если ты сможешь только посвятить себе, чтобы познать и раскрыть его в себе. Преклоним голову, поговорите с Богом об этом. Закрой глаза. Пускай весь мир уходит. Только ты сейчас и он. Давайте преклонимся у его ног. Поглощаемся только им в этот момент. И мы говорим ему: Господь, открой мне глаза, открой мне сердце. Дай мне понять тебя и поглощаться тебе. Он уже вас полнота. Вся полнота. Вся. Не только духовная полнота. Вся. И материальная вся. Нынешняя и будущее вся.
Hem te prizva mbiti, ele stati, uje v tebe. Și munte strămiși și-au jisă, cudă-te idioși, uje v tebe. Este te smojești tol ca paznați, ta văbesc consac, što v tebe. Inestivo. Prajavlaja jivo. Вокруг, и для всего окружающего тебя, то все вокруг тебя покорится тебе. Duh Sfătoi, ja papitao sa. Ma svojom lomanom jezika kakabešnom, svoje slabosti, palagaja na tebe, papitao sa što ta передать твоему народу сегодня. В этом физических и внешних нехватках и недостатках.